Всем привет! С вами Вадим и Эда. И мы будем играть в GTA San Andreas под названием Зима и Зима и паркур. Кстати, тут можно еще машины выбирать. А, за... а всегда стоит такой вот мотоцикл. Можно паркурить на той. На какую клавишу? На один. Это можно выбирать. Ой, pardon, подождите. Это можно выбирать. Вот видите? За погоду. Во. Вот такую можно погоду. Ну, я видно выбираю солнце. Можно, можно машины выбирать. Здесь можно выбрать машину, насколько я помню, на 300. На 3. На 3. Выбери ее. Выбрать. Я хочу одну хорошую машину выбрать. Здесь все машины и все вертолеты, какие здесь есть. На тесный охот. Вот была неплохая машина, вот снова. Вот и это моя любимая машина. Он еще сейчас выбирает машину. Вот, вот это моя любимая машина. Она очень быстрая. Нет, подождите, это не она. У меня есть вороже машина. Вот моя красотка. Это очень быстрая машина. Едем. А, кстати, не забывайте ставить лайки. И, и подписывайтесь на канал. На канал Эда Фацей. Ну, с водителем, с тем, с этим. Как с программистом Вадимом. Да. Э, с, у меня с води, водительскими правами очень все плохо. Я не умею водить, и тут очень скользко. И, кстати, мы, мы направляемся, да, мы направляемся на той. Ночью. за Миниганом, а потом я вам покажу, как на мотоцикле сесть и попасть в зону, зону, где Миниган, где Миниган, я ему рассказал. Да, мы едем сейчас на зону. Так, она находится, я так понял. Не в ту сторону. Нет, нет, в ту. Я думаю, мы не в ту сторону. Муху забираю. Так, я тут думаю, где-то она может быть. Вот где ты стоишь? Вверх, вверх. Ты Давай будешь... попробуем вверх. Да, вот эта дорога. А, точно. Вот она. Стой, Назад, назад. Вот вид... Стоп, стой, стой, стой. Выше. Все, все. Видите эти складки? Вот там есть и этот миниган. Давай, направляйся сюда. Нет, нам надо на зону. Только я хочу, по дороге. Я хочу зрителям показать, где находится... Так. А нам, я так думаю, надо ехать сюда. Да, Не вот забывай... Да. Э э а, и кстати... Ай. Наша машина очень поломана фара в сети только одна. Главное, что поезд сейчас. Веди все. Нет, не надо. Пока что. Сейчас поедем. Я надеюсь, вы нас простите, если мы будем тр... немножко вводить КД. Да, мы четыре. трошки. Немножечко. Он немножко. Так, подождите, я один код забыл ввести. Я тоже буду создавать канал и этот. Я не немножко, цей. Как это? Вожу коды Чёрт, что с машиной? Куда и не можно Короче, у нас с машиной небольшие неполадки. Только я буду, буду записывать не эту GTA, а GTA San Andreas. все. Ой, что это? Технические неполадки. извиняюсь вот а, все. Ну, пойдем, сейчас разобьемся. Выпрыгивай, выпрыгивай. Хасаям, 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 что? А, точно, подождите. Машина готова? Не, не ломится. Нет, только не ломится. Ну, я думаю, вы нас простите за коды. Коды, точнее. Нет, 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 Повезло. Фух, конечно, что повезло. So Не надо. Может, хватит ездить по рейсам. Там тебя застрянет тормоз. Не Нет, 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 мы не разобьемся, я не дам нам можно его, Может, э, конечно. Простите за посторонние звуки. блин а машины не керованная. а и кстати, р и п а с и Этот код под названием летающие машины. В точку, Вадим. Только за Миниганом, вот. Вот это. вот, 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 за миниганом. Не, мы не за миниганом едем, мы едем за всем. Нет, ты заедь, покажем зрителям. После этого. После этого, да. Простите, что я иногда пальцами закрываю экран. А что-то мы делаем не так. Мы едем, едем, Легкие края. Я и я, я. А я. Виду. А, кстати. Мы уже скоро близко будем. Скажи, звуки. Скажи, что... Кстати, вы простите за нас за просто за посторонние звуки. Это мы фишка. еще раз извиняемся, потому что. Ры, и, пы, А, З, Э, Ч, Ну, тут... блин, что я делаю? Что это такое? Что ты свою пищу попал? Нам надо взять э, феврея мотоцикла. Вот там не так не. А как же снимайте? Выбачьте Пис... за нашу струбы, она не Там Я не ваша сестра. Я Эдика сестра. 8 Такой мотоцикл. Простите, я с руки махаю. еврей. Такой мотоцикл. Кто знает, это простой сан -Андрес. Есть такой мотоцикл. Если знаете, пишите. В комментариях. ничего не видно. А вот. Возьмем этот, постараемся на этом доехать. Заспа... нет, нет сюда. Кстати, там хаммер стоит. Но мы не на них. Не туда. Мне надо именно туда. Мы можем попасть под низ военной базы. Так, я не знаю, как мы с ней выберемся. Ого, у нас с этих малых и 13, и 15 минут. Так. Снова же мы выбачаемся за посторонние, за посторонние, звуки. Чёрт, он Подождите. Я хочу снимать. Короче, едем на этой второй машине. Стоит. А, кстати, поставим тут точку.